Доброе утро, дорогие друзья! Началась новая рабочая неделя. И с понедельника по пятницу на этой неделе утро встречать будем вместе с вами мы, Дарья Анкехова и Павел Танин. Да, и будем каждое утро пытаться делать максимально все, что мы можем сделать, чтобы день начинался у вас бодро, весело, познавательно и интересно. И сегодняшний день также не исключение. Например, о чем мы будем сегодня даже говорить? Давай немножко мы приподнимем эту пелену тайны и узнаем, что же ждет нас впереди в ближайший час. Ну, начнем с того, что по-прежнему морозы крепчают, экстремальные холода продолжают держаться в Якутии. И вот сегодня мы поговорим о том, как же можно обезопасить себя в такой период времени. Ну и, конечно же, поговорим еще также, что нужно будет сделать, если вдруг все-таки вы получили обморожение. Да, ну и, конечно же, поговорим о том, что в эти морозные вечера можно делать, не выходя из дома, как свой досуг немножко организовать. Помимо этого, поговорим о Республиканском педагогическом форуме, который пройдет сегодня в Якутске. Ожидаем в студии гостя из Узбекистана. Поговорим о диспансеризации, профилактике осмотров населения, а в конце подробнее узнаем о приложении для нянь. Я думаю, эта полезная информация будет не только для мамочек, но и для пап, потому что такое приложение для нашей республики – это что-то новое. Да, ну а начнем мы по традиции, конечно же, с информации о том, что же за окном нас сегодня может ожидать. В центральных районах температура воздуха на 6 часов утра была на отметке минус 50 градусов. В Заречной группе 46-54 ниже 0. В южных районах до минус 39. В Вилюйской группе 35-40, в Нижнеленских 44-49 градусов. В западных районах до минус 41. В Колыме-Индигирской группе Улуса 33-47 ниже 0. В Янских 35-46 со знаком минус. На северо-западе ожидается до минус 45. В Якутске температура воздуха на 6 часов утра была на отметке минус 46 градусов. Атмосферное давление 760 миллиметров ртутного столба. Штиль. Сегодня днем малооблачно, ветер южный. Температура воздуха ожидается до минус 45 градусов. Ну, можно резюмировать, что пришло потепление, вероятно, потому что утром мы встречаем не с минус 50 в Якутске, а минус 45. А это уже что? Это уже почти лето, в конце концов. Это не может не радовать, действительно, потому что погода нас ограничивает во всем, Паша, да. Особенно, конечно, мы переживаем за наших детей, которые сегодня, обучаются дистанционно. Но я думаю, совсем скоро мы вернемся в прежнее русло. Да, ну, тем временем сегодня есть много дат, которые можно отметить. Они такие достаточно интересные. Вот, например, 23 января отмечается Всемирный день пирога, День почерка, а также День зеленого цвета. Достаточно интересные праздники, я считаю, и отмечать их можно своеобразно. Ну, а какие еще события в этот день произошли, давайте узнаем. На календаре 23 января. Сегодня отмечают День ручного письма, Всемирный день пирога и День сотрудников органов дознания МЧС России. По народному календарю Григорий – летоуказатель. На Руси летоуказателем его прозвали, потому что в этот день можно было предсказать, каким будет лето – дождливым или засушливым. Говорили, что если на стога опустится иней, то летние месяцы будут сырыми. Ветер с юга предвещал многочисленные грозы. Этот день в истории. В 1849 году, 23 января, в штате Нью-Йорк впервые диплом врача был вручен женщине. Первой дипломированной женщиной-врачом стала Элизабет Блэквелл. В 1881 году в этот день в Большом театре в Москве состоялась премьера оперы «Евгений Онегин» Чайковского. Первая постановка оперы «Евгений Онегин» состоялась еще в марте 1879 года в Малом театре, однако тогда она не была по достоинству оценена. И лишь после исполнения 23 января в Большом театре популярность оперы стала стремительно расти. В 1895 году впервые в мире человек ступил на берег Антарктиды. Эта дата вошла в историю географической науки как день величайшего географического открытия XIX века. Однако высадка на берега Антарктиды произошла только через несколько десятилетий. В 1960 году в этот день был установлен рекорд глубинного погружения на дно Марианской впадины. Рекорд погружения в батискафе Триест поставили ученый Пикар и лейтенант Уолш. На дне смельчаки пробыли около 20 минут, съев там по шоколадке, чтобы подкрепиться. В этот день родились Стендаль, французский писатель, Эдуард Мане, французский художник,
Григорий Александров, советский кинорежиссер, актер, сценарист, народный артист Советского Союза. Хидеки Юкава, японский физик-теоретик, Нобелевский лауреат. Таня Савичева, ленинградская девочка, автор «Блокадного дневника». Александр Иншаков, советский, российский каскадер, актер, продюсер, общественный деятель. Именины сегодня у Анатолия, Григория, Зиновия, Макара, Павла и Петра. Республиканский педагогический форум «Устойчивое развитие детства в Якутии. Основа будущего» сегодня пройдет в Якутске. Цель этого форума – это интеграция ресурсов города и республики для создания единого открытого образовательного пространства и формирования компетенций 21 века, которые помогут создавать условия для устойчивого развития детства в Якутии. Вот о форуме и вообще, в принципе, о воспитании детей сегодня поговорим с нашим гостем. У нас в студии Кахрамон Ибадулаев, декан факультета дошкольного образования Черчикского государственного педагогического университета Ташкентской области. Кахрамон Мадаминович, доброе утро. Добрый. Что, возможно, помимо форума что-то, что привело вас в Якутск, тем более вот в эти сейчас самую якутскую погоду? Да, у меня вопрос встречный вам. Вы последний раз когда были в детсадах? Детских садиков? Да. Я недавно была, кстати, снимала материал, да, в Максковском детском саду. Это по делу, Ага. да? Да. По делу. А вот просто для души мы туда почему-то не ходим. Нет, я в пятницу детей забирал из детского сада. Отлично. Это нехорошо. Не могу сказать, что это плохо. Это точно скажу, это нехорошо. Надо любить детей. Надо быть с ними. Вы знаете, ребенок как будет? Он открытый душой. У него все новое и новое. Мы не хотим открывать Америку или создавать заново велосипед. Мы поговорим по душе. Вы знаете, утром ребенок встает и не хочется идти в детсад. Он начинает ругаться или не хочет, капризничать. Да? Состояние оттуда идет и родителей. У них тоже будет нехорошее настроение. Заставить ребенка одеться, и дальше у него тоже начинается стрессовое состояние и родителей. У него тоже день приходит нехорошо, по крайней мере. А ребенок пойдет в детсад, он капризничает, он неадекватен. Все дети начнут воспитатель принимать этого ребенка в состоянии стресса. Это необычная работа. Так как вы говорите, что минус 50, как думаете, в детсадах какой погода будет атмосфера? Это очень интересная и очень увлекательная работа. И в одном тяжелая работа дело воспитателей. Мы что хотим делать? Что меня привлекло к Якутску? У нас, как вы сказали, из Узбекистана, Якутия много чего делает. Дело воспитателей, воспитать ребенка, вот там вы тему знаете, да, основа будущего. Это все знает. Это не открытие нового, это все знает, но делает чего-то. Вот, например, вы, да, вы самые активные люди в Якутии, я думаю. Но вы последний раз были в детсадах, почти не знаете, как надо чаще посещать. Этот вопрос надо задавать любому вашему, сюда кто придет, любой. Я же специалист этого системы дела, да? Но вы задайте этот вопрос любому. Это хорошо. И второй вопрос. Когда вы последний раз были в школах? Вот, надо задать этот вопрос. Пускай отвечает, это не рейтинг, его, рейтинг меньше не становится этого. Это родители должны чувствовать школу, детсад. Без этого никак. Потому что все то, что принимают дети сейчас себя, должны положительные. Стрессовое состояние, видите, когда ребенок будет в стрессовом состоянии, родители не знают его, как воспитать. Поэтому они
должны уметь что-то. Не только воспитатель, родитель должен быть, иметь Это что-то. общая работа, не только воспитателя. Естественно, Ну, естественно. Ну, Кахрамон Мадаминович, у вас тема доклада – это подготовка педагогических кадров. Именно вот про воспитателей, про учителей. Да? Вот вы не зря сейчас так прямо практически отстаиваете, да? Вот их работу и объясняете, насколько это все сложно. Но и вот, конечно, это все должно быть взаимосвязано и с родителями, да, и с ребенком. Вот вы приводите пример, да, что мы-то дома утром проснулись, покричали, в 50, Отвели, 50 и градусов забыли. мороза его притащили, можно сказать, в садик. А вот все достается потом уже воспитателям. А вот каким образом ваш опыт, ваш доклад, ваша работа может помочь вот нашим специалистам в Якутии? Не знаю, честно говоря. Поможет ли мой опыт? Не поможет. Но посмотрим. Сегодня будут основные доклады все. Потому что здесь тоже есть опытные люди. Здесь, вы говорите, минус 50. У нас в сердцах плюс 50. Здесь мы обмениваем опыты друг другу. Не могу сказать, я лучший человек или что-то. Есть лучшие здесь, в Якутии. Поэтому я здесь. Я хочу сам научиться. Я специалист этому делу, но хочу научиться. Каждый день, каждый раз, каждую секунду, каждую минуту я хочу брать что-то нового. Здесь, в Якутии, много чего сделано. Очень много. Благодаря проведению этого форума, благодаря правительству Якутии и Элтумы, да, у вас Государственный дом, благодаря их этот форум состоится. Если государство, если Государственный дом не помогает, это наше дело тоже остается на месте. Я сначала свое слово сказал, что мы не открываем Америку. Мы делаем доброе дело. Окружение должно быть больше, чем мы. Мы сейчас поговорим в этом форуме, да? Все знающие, все воспитатели, все, которые участвуют в нашем форуме, все это лучшие в своей сфере. Мы должны привлекать это родителей. Дальше. Если без родителей, это ничего не даст. Поэтому я себя лучшим не считаю. Я тоже ученик. Я хочу научиться. Спасибо большое. Спасибо большое, Кахрамон. Мы желаем вам, конечно же, успехов, удачи в вашем труду. Спасибо большое. Спасибо за приглашение. Спасибо. Ну а прямо сейчас короткая пауза, после которой мы продолжим эфир. Коллеги, доброе утро. Доброе утро, Якутия. Сейчас блок новостей. Первые рейсы новой авиакомпании «Тундра» совершит во втором квартале этого года. Напомним, в ноябре стало известно о создании новой авиакомпании для полетов на крайний север. Соучредителем перевозчика стали Полярные авиалинии. Компания планировала охватить северные и арктические районы республики, совершая рейсы на конкурентной основе. Известно, что флот новой авиакомпании будет базироваться в основном на воздушных судах малой авиации, преимущественно Ан-2. Перевозчик также может выполнять санрейсы и мониторить леса во время лесопожарного сезона. В настоящее время «Тундра» проходит сертификацию. Китай с 6 февраля возобновляет туристические поездки для организованных групп в Россию и часть других стран. Турагентства и онлайн-компании по всей стране возобновляют в экспериментальном режиме организацию выездных групповых туров и сервиса «Авиабилет плюс отель» для граждан Китая. 19 января представитель Госкомитета по вопросам гигиены и здравоохранения КНР заявил, что Китай успешно преодолел пик заболеваемости ковидом и частично вернулся к ситуации, когда в стране только началось резкое распространение коронавируса. Путь огня международных спортивных игр «Дети Азии» продолжился эстафетой в Якутске. Возглавил эстафету олимпийский чемпион Павел Пинегин. Вместе с ним факел по центральным улицам города пронесли известные деятели спорта, медалисты прошлых игр «Дети Азии» и хранители огня. Факел зажгли у памятника Петру Бекетову, где был дан старт эстафете. После пробежки огонь на хранение передали Музею Международного комитета игр. В Кузбасс огонь прибудет 24 января.
24 января примет огонь Новокузнецк. 2 февраля огонь посетит Таштагольский муниципальный район. 10 февраля город Междуреченск. И в столицу игр огонь прибудет в день открытия игр 25 февраля. Огонь пройдет по основным улицам города Кемерово и прибудет в центральный спортивный объект. Это Ледовый дворец Кузбасс, где будет зажжена чаша огня. И это будет являться официальным стартом проведения вторых международных игр детей Азии. Кубок главы Якутии по шахматам стартует в республике. Торжественное открытие состоится 24 января в Национальном художественном музее. Лучшие участники получат зачетные очки для допуска в финальную часть Кубка России. За всю историю развития этого вида спорта в республике соревнования такого высокого официального статуса проводятся впервые и является первым крупным мероприятием в рамках столетия физкультурного движения в Якутии. В рамках Кубка состоятся сеансы одновременной игры с международными гроссмейстерами, блиц-турнир – это соревнования по молниеносной игре в шахматы, семинары для судей, мастер-классы для игроков и тренеров, конкурс цифровых рисунков на тему шахмат для школьников. Предпремьерный показ фильма Любови Борисовой «Не хороните меня без Ивана» стартовал в российских городах. Авторское кино из Якутии покажут в лучших кинотеатрах Санкт-Петербурга, Москвы и Новосибирска. В обсуждении фильма с московскими зрителями примут участие автор кинокартины Любовь Борисова, продюсеры, сценаристы. Драма, основанная на реальных событиях в жанре роуд-муви, выйдет в широкий российский прокат 26 января. Работа над фильмом шла 3 года и была посвящена столетию Якутской ССР. Напомним, фильм Любови Борисовой «Не хороните меня без Ивана» стал победителем первого российского кинофестиваля авторского кино «Зимний» в декабре. А уже на следующей неделе кинолента будет представлена на фестивале кино в Индии. Интерес к картине есть. Это совместное производство моей студии, студия «Автор», российской студии, и якутской «Саха-фильм». Режиссер Любовь Борисова. Она же автор сценария вместе с Юлией Клименко. Реакция, которая на него есть, а есть интерес к фильму, это связано еще с тем, что вот в наше время, конечно, излома, такое, да, очень серьезное. Вот, видимо, такое кино необходимо, потому что оно несет огромный позитивный заряд. Друзья, и напоминаем вам о том, что мы работаем в прямом эфире. А это значит, дорогие друзья, у вас есть шанс присоединиться к нашему эфиру. Вы, может, захотите поздравить своих близких, передать привет или задать вопрос. Для этого у нас есть активная телеграм-страничка, которую вы видите прямо сейчас на своем экране. Все очень просто. Отсканируйте QR-код, либо пропишите это в поисковике. Присоединяйтесь к нам и будьте активны. Мы всегда с большим и огромным удовольствием готовы поздравить или передать приветы в прямом эфире. Успевайте, у вас на это есть время нашего эфира. Да. Ну, буквально минут 15 назад мы говорили о том, что наконец-то потеплело. К слову, об этом в минувший четверг, 19 января, в разных регионах России были зафиксированы рекордно высокие и низкие отметки термометра. Так, самая теплая погода была зафиксирована в Симферополе, там воздух прогрелся до 19 градусов, а самой низкой температурой отличился Нерюнгринский район. Здесь столбик термометра опустился до отметки 57,9 градусов со знаком минус. Для нас, якутян, каждый раз зима как в первый раз. Узнают о ней и далеко за нашими пределами вообще нашего региона, о Якутии знают много. Ну и давайте мы сейчас посмотрим интересное видео. Вот вроде бы, знаешь, Паша, мелочь, да, но вот взял,
мыльные Мелочи пузыри. холодно. Ага, а вот благодаря именно нашему морозу вот такое можно сделать только у нас. Представляешь, и именно это видео сейчас набирает огромное количество просмотров, потому что для жителей, допустим, центрального региона вот такое, я бы сказала, природное явление очень даже, знаешь, интересно. И туристов-то многих еще это приводит сюда. Мы уж молчу уже про лапшу, которая стоит, про одежду, которую можно поставить. Бананом гвозди забиваем. Ну, одежда, это, в принципе, я не знаю, почему сейчас все удивляются одежде, которая вот ты ее Поставила, она стоит. Что никто никогда в детстве не сушил после стирки вещи на балконе. Ну, понимаешь, это же сейчас все вместе. Вот знаешь, все, И вот, сразу, все, да. что можно было сделать, все соединили, и у нас есть такие замечательные видео от наших телезрителей. Да, ну, на самом деле, конечно же, все всегда зависит от человека, потому что вот, ну, вроде бы холодно, да, с одной стороны, ну, плохо, холодно, а кто-то вот находит даже радости вот в этих, казалось бы, вроде бы негативных моментах, а находит. Это вот не только красота, это еще и оптимизм, вот, которого нам порой часто не хватает. Ну вот тем временем зима — это то самое время года, когда мир погружается в легкий сон, когда очень много такого, знаете, свободного времени, и ты не знаешь, чем же себя занять. По мне, так лучшее развлечение в холодный зимний вечер, помимо таких видео, это, конечно же, хорошая книга. Да, тем более книг можно накопиться к зиме много-много-много, и вот пришло время их прочитать. Если нет возможности отправиться в теплые страны, предлагаем вам путешествие в другие миры и глубины сознаний. Морозы в минус 60 градусов держатся в Якутске уже больше недели. В школах отменены занятия, все службы переведены на усиленный режим работы, а густой туман мешает на дорогах. Что же делают якутяне в эти холодные дни? Люди стоят на остановках и ждут автобусы, ходят на работу и за покупками. Дети едят мороженое, катаются с горок, якутские мажи купаются. Якутяне запускают традиционный салют из воды и читают книги. Ну, я работаю учителем здесь, в городе Якутске, в номер 1. И вот скоро у нас конкурс стихов ко дню Дня письменности якутского языка. Я вот подошла подбирать стихотворения для своих учащихся. Именно Ивана Васильевича Мигалкина, нашего народного писателя Якутии. В Якутске более 20 библиотек. Это главная библиотека Якутии, Республиканская библиотека для слепых, детская точка кипения и филиалы Якутской централизованной библиотечной системы. Несмотря на то, что у нас очень холодно, да, вообще на улице, и у нас в библиотеке очень холодно, да, люди ходят, читатели ходят, как бы после Нового года они проголодались, можно сказать, да, по книжкам, и ходят к нам читать. Холод им не помеха. Помимо похода в библиотеки, жители Якутска активно покупают книги в магазинах. Жители нашей республики всегда читали, читают и будут читать, так как это чтение книг, это есть духовная пища для каждого человека. Якутия по праву получила статус территории книги и чтения. Даже морозы в минус 60 не мешают нашим жителям открывать для себя удивительный мир книг. Галина Кутыгутова, Александр Сыромятников, Михаил Соловьев, медиацентр Национальной библиотеки Якутии. Слушай, а если сесть дома в морозные вот эти вечера и почитать, у вас нет возможности по каким-то необходимым делам, нужно выходить, конечно же, самое главное, что выходя на улицу, это правильно подобранный комплект одежды, обязательно состоящий из 3 слоев. Он поможет защитить тело от чего, правильно? От каких-то, от влияния низких температур, ветра порой и вот всего, что зимой может нам докучать. Главное правило одежды в холодную погоду – многослойность. Первый слой – мягкая, желательно хлопчатобумажная майка или футболка. Сверху надеваем свитер. Между каждым слоем одежды должен быть теплый воздух, который согреет на улице. Под брюки или джинсы можно надеть термобелье или леггинсы, соблюдая все тот же принцип многослойности. Чтобы суставы ног были в тепле, лучше надеть шерстяные наколенники. Сверху утепленные брюки. Ноги не будут мерзнуть, если обувь, даже в шерстяных носках, будет не впритык, а с небольшим запасом. Предпочтительнее в нашу зиму, конечно же, меховые унты. Куртка или пальто должны сидеть по фигуре. Под слишком свободную верхнюю одежду, например, расклешенную шубу, будет задувать холодный ветер. Короткие куртки лучше оставить для весны. Бедра, почки должны быть в тепле. Шапка желательно тоже из меха, но если она у вас флисовая или вязаная, в сильный мороз поверх нее стоит надеть капюшон с меховой оторочкой.
Шарф пусть будет длинный и мягкий. Плотно прилегая к телу, он не позволит теплу улетучиться. В такой шарф можно будет спрятать лицо, чтобы не простудиться. На руки лучше всего варежки. Главное, чтобы они были по размеру. В тесных нарушается кровоток и руки мерзнут. Универсальная одежда для любой погоды, обладающей утепляющими и охлаждающими свойствами, одновременно пока не существует. Несмотря на то, что производители уже начали работу в этом направлении, пока приходится уделять больше внимания функциональности, нежели красоте зимних вещей. Хорошие советы, знаешь, предупрежден, значит вооружен. Не перестаю вот постоянно говорить, что лучше обо всем подумать заранее. Поэтому можно даже не одни варежки, а двое, правильно? Двое варежков. Ну, вообще, кстати, вот говоря про одежду, актуальный этот вопрос зимой для представителей рабочих профессий, которые на свежем воздухе работают, потому что все-таки подстерегает их риск производственных травм, обморожения, ожоги. Ну, это мы уже выходим за пределы зимы. Укусы животных, травмы из-под природных явлений, ударов молний, землетрясений, наводнений. Все это может считаться производственной травмой. И важно, где человек находился, когда это произошло. И сегодня в рубрике «Мой юрист» разбираем понятие производственная травма, как ее признать и на что полагаться. Доброе утро, дорогие телезрители. На улице мороз, и у нас участились травмы. И притом производственные. Что же такое производственная травма? Так, производственная травма у нас имеет определенные признаки. Ее получили работник или иное лицо, участвующее в трудовой деятельности. Травма получена при исполнении трудовых обязанностей, получена на территории выполнения, осуществления трудовых функций или на территории работодателя. Травма получена в рабочее время. То есть, квалифицируя данные признаки, обморожение лицами, которые производят работы на улице, которые связаны с работами, которые происходят в неотапливаемых помещениях, они эти травмы, конечно, могут квалифицировать как именно производственные. Почему это важно? Во-первых, там происходит после этого расследование, по которому делается акт с выводами, что данная травма является производственной. Далее идет медицинская социальная экспертиза, то есть заключение экспертов о том, что да, травма производственная и была утрачена трудоспособность. Какие выплаты мы получаем? Мы получаем оплату больничного листа, это понятно, да? Единовременные ежемесячные страховые выплаты, да, в связи с получением травмы на работе, оплату дополнительных расходов, связанных с медицинской, социальной, профессиональной реабилитацией. Здесь нужно будет представить акт заключения учреждения медицинско-социальной экспертизы, справку о доходах пострадавшего, да, копию трудовой книжки работника или трудового договора. То есть это все для назначения дополнительных выплат, то есть нам компенсируют. Во-вторых, работодатель, если эта травма производственная, должен нам предоставить отпуск, да, соответствующий, да, в связи с получением травмы. В последующем, если невозможно выполнять ту же работу, да, предложить нам работу вот по утрате трудоспособности на какой-то период или на постоянной основе. Да, все это очень важно. Также не забываем, что в связи с понижением температуры, то есть у нас сейчас критические температуры, должны быть обеспечены соответствующие условия труда. Именно специальности, которые выполняются, связанных с критическими температурами, то есть они выполняются либо на улице, либо в неотапливаемых помещениях, там должны быть пересмотрены приказом периоды, то есть в связи с понижением температуры период нахождения на улице сокращается, да? Соответственно, период нахождения в холодном помещении сокращается. Возможно, выдается новая какая-то форма, да, которая защищает от получения травм, в том числе обморожений, да, и иных травм, связанных с понижением температур. Также увеличивается продолжительность перерывов для того, чтобы люди согрелись, да, и увеличится продолжительность промежутков между выполнением работ. Но в любом случае работодатель обязан с учетом понижения температуры пересмотреть график выполнения работ без вреда для здоровья работника. Поэтому берегите себя, берегите свое здоровье. Ну, хорошего вам дня. Ну а сегодня до 29 января, стартовала сегодня, до 29 января продлится неделя информированности о важности диспансеризации и профилактических осмотров. И вот как раз об этом мы поговорим с нашим очередным гостем в этой студии сегодня. Это Валерия Потапова, врач-методист Республиканского центра общественного здоровья и медицинской профилактики. Валерия, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Министерством здравоохранения Российской Федерации разработан план тематических мероприятий по профилактике заболеваний, а также ведению здорового образа жизни
Эта неделя у нас посвящена информированности населения про диспансеризацию и профилактическим осмотрам. Вот что есть такое диспансеризация? Да, Проинформируйте нас, да? Проинформируйте. Для чего нужна она? Диспансеризация – это комплексное бесплатное обследование, которое включает в себя анкетирование для выявления факторов риска заболевания, также хронических неинфекционных заболеваний и в первую очередь онкологических заболеваний. Проходит диспансеризация у нас в 2 этапа. Первый этап – это комплексное обследование, при котором онкоскрининг происходит по определенным возрастам. Включает в себя у мужчин 45 лет и с периодичностью каждые 5 лет сдают ПСА, это простат-специфический антиген для выявления рака предстательной железы. Также у женщин от 40 лет с периодичностью каждые 2 года можно маммографию проходят, это для выявления рака молочной железы. Также проходит гинекологом для выявления рака шейки матки, также кал на скрытую кровь для выявления колоректального рака, ну и других заболеваний желудочно-кишечного тракта, также эзофагогастродуоденоскопия, это для выявления рака желудка, ну и другие очень хорошие обследования. Если выявляется какая-либо патология, то человек направляется на 2-й этап. Это более углубленное обследование. Там уже смотрят узкие специалисты, инструментальные методы исследования есть. Ну, такие, например, как компьютерная томография, тоже эзофагогастродуоденоскопия, колоноскопия, ну и другие обследования. И есть также углубленная диспансеризация. Это для лиц, перенесших коронавирусную инфекцию. Тоже в 2 этапа происходит. На первом этапе общее обследование, там биохимический анализ крови, спирометрия, определение кислорода, общий анализ крови, консультация терапевта. И по результатам уже 1-го этапа, если выявлено или подозрение на осложнение после ковида, человек направляется на 2-й этап, где делают УЗИ сердца, эхокардиографию, компьютерную томографию легких, и можно еще дуплексное сканирование вен нижних конечностей для выявления тромбозов. И полностью весь комплекс обследований, какой можно проходить в этом году, можно посмотреть на портале «Здоровая Якутия» в разделе «Будь здоров». Там есть информация актуальная про диспансеризацию и профилактический медицинский осмотр. Валерия, возникает вопрос. Вот вы озвучили возраст, да? То есть у женщин после 40, у мужчин после 45. А что же делать людям, которые, чуть помладше, можно сказать, да? То есть нам положена диспансеризация тоже? Да, диспансеризация положена людям с 18 до 39 лет с периодичностью каждые 3 года. Получается 18, 21, 24 и так далее до 39 лет. А с 40 лет диспансеризация, она ежегодная. А профилактические медицинские осмотры можно проходить в те года, когда нет диспансеризации. То есть все равно нужно подходить в поликлинику по месту жительства для прохождения профилактического осмотра. Раз в год все равно профилактикой надо заниматься. Да. Ну вот для многих, наверное, такой вопрос актуальный, что все-таки поликлиника работает в будний день, человек работает. Как вот с работы, возможно ли как-то отпроститься, чтобы пройти осмотр или диспансеризацию? Да, есть федеральный закон 353, согласно которому работнику дается 1 день оплачиваемый для прохождения диспансеризации. Для этого работник пишет на имя своего руководителя заявление о том, что он хочет пройти диспансеризацию. И работнику дается 1 день, а работнику предпенсионного возраста дается 2 дня. А также наши поликлиники работают еще и в вечернее время до 8 диспансеризацию проводят, и в субботу тоже. А вообще возможно ли за 1 день пройти осмотр? За 1 день полностью пройти, в некоторых случаях можно пройти, но в основном нужно 2-3 дня, потому что все равно первый день это анализы сдаются, кровь, поэтому а на 2-й день обычно это консультация терапевта. А должен ли человек обязательно работать, если не работающий подходит в частном порядке, а если работают через организацию, делают диспансеризации какие-то, коллективные выезды? Коллективные выезды.
Нет, просто подходит в поликлинику, записаться через госуслуги или по единому контактному номеру 122, чтобы пройти диспансеризацию. То есть все в частном порядке, да? Да, в частном порядке. Ну, руководители могут, конечно, с поликлиниками обговаривать, чтобы все сотрудники за раз могли пройти. Ну, а что получает пациент, который прошел диспансеризацию, то есть помимо информации, может быть, о своем состоянии здоровья, может быть, что-то еще? Он получает паспорт здоровья со всеми заключениями, со всеми диагнозами и с рекомендациями от врача. Спасибо большое, Валерия, что посетили наш утренний эфир. Мы, наверное, вместе с вами обязательно пожелаем всем нашим дорогим телезрителям в первую очередь здоровья. Позаботьтесь о нем, да, самостоятельно, записывайтесь на диспансеризацию, ну, либо просто на профилактический осмотр. Да. Ну, а далее астрологический прогноз на эту неделю. Узнаем, что же звезды нам сулят. Для представителей знака Овна новые возможности создают условия для реализации целого ряда планов и помогут заложить фундамент для активного и успешного движения вперед. Не следует тратить это время даром. На неделе с 23 по 29 января необходимо действовать и достигать целей. Тельцы, звезды говорят о том, что на этой неделе есть вероятность столкнуться с нераскрытием ряда возможностей. Зато можно получить шанс познакомиться со своим потенциалом, используя интеллектуальный труд. Вообще, сфера умственного труда и информации станет решающей. У близнецов на первый план выходят личные отношения и внутренний потенциал. Период с 23 по 29 января будет отличаться концентрацией на возможностях использовать внутренние качества и сформировать необходимый баланс взаимодействия с окружающими. Раки. В жизни и в планах этих представителей знака зодиака возможны серьезные достижения. Если есть желание подвести итоги, поставить точку в каком-то важном деле, либо совершить ответственные поступки, данная неделя подойдет как нельзя лучше. Этот период поможет в полной мере реализовать свои возможности. Звезды советуют обратить внимание на сферу важных знаний, которая направит усилия львов в нужное русло. В период этих 7 дней можно раскрыть просторы познаний и увидеть новое в уже старых и привычных вещах. Это время обязательно должно быть полностью под контролем ваших желаний. Девам звезды советуют не рубить с плеча и учитывать возможности того, что не всеми процессами сейчас можно управлять. Не для всех дел существует достаточный потенциал возможностей. Скорее необходимо использовать неделю как некоторого рода паузу, когда следует копить возможности, а также энергию. Весы. Неделя благоприятна для тех дел, что направлены на улучшение комфорта. Благоприятствующие действия будут формировать баланс различных положительных моментов вокруг. Они смогут организовать весь жизненный процесс в наиболее оптимальном русле. Весы смогут улучшить положение любого дела, чем бы ни занялись в этот период, и почувствуют некоторое облегчение, которое им так необходимо. Скорпионы. Ключ к успеху в развитии текущих дел. В этот период не рекомендуется начинать что-то новое. Следует очень внимательно относиться к различным тайнам, которые не хочется рассекретить. А вот на следующей неделе скорпионы уже смогут планомерно развивать собственное дело. Стрелец. Звезды говорят о некотором хаосе и недостатке возможностей для того, чтобы совершать решительные действия. Не следует тратить лишние средства. Нужно копить силы, а если расходовать, то в правильном направлении. На этой неделе козерогам следует подумать о собственном внутреннем потенциале. Возможно, он требует отдыха и дополнительных ресурсов. Еще можно поразмышлять о том, что иногда лучше не доделать что-либо, чем перезагрузить себя. У водолеев достаточно благоприятный период времени, который можно посвятить как личным делам, так и работе. Неделя может принести результат в разных сферах, особенно если учитывать человеческий фактор и помнить о важности каждого индивида, вовлеченного в вашу жизнь. Также необходимо помнить о комфорте и достижении результата каждого из тех, с кем вы связаны.
Рыбы, интуиция подскажет нужный путь этим представителям знака зодиака. В жизни рыб проходит период непредсказуемого течения процессов. Необходимо слушать себя и действовать, отталкиваясь от внутреннего голоса. Так можно достичь большего. Также неделя с 23 по 29 января хорошо подойдет для планирования действий, в особенности на отдаленную перспективу. А сейчас переходим к нашей постоянной рубрике «Культурные новости», где Захар Никитин подготовил самые последние и свежие новости на эту минуту. Доброе утро. Новости. С вами «Культурные Минутку, новости». каждый час. И мы начинаем 2023 год с интересных и позитивных новостей. Начнем наш выпуск с подведения кратких итогов минувшего 2022 года, который был объявлен Годом культурного наследия народов России. В течение прошлого года в Якутии было проведено более 80 республиканских и более 600 муниципальных мероприятий. Руководством республики были приняты меры по поддержке носителей традиционного культурного наследия. Подписан указ о создании системы домов Олонхо. Проводились различные форумы международного уровня. На высоком уровне прошли Исэх Туймады и Исэх Олонхо. Год завершился успешной и грандиозной постановкой оперы «Нюргунбатур» на сценах Большого и Мариинского театров. В этом году 7 якутских фильмов получат поддержку из государственного бюджета на укрепление национального кинопроизводства. Общий объем субсидий составит 25 миллионов рублей. В направлении авторского кино субсидию получит художественный фильм с рабочим названием «На краю света» режиссера Эдуарда Новикова. Анимационного кино мультфильм «Волшебные сказки» режиссера Анны Слепцовой. Дебютного кино художественный фильм «Против течения. История Насти Диадоровой» режиссера Сандала Байшева. Детского кино художественный фильм «Тренер Коркин» режиссера Михаила Лукачевского. Документального кино фильм «Песня цветущей тундры Улура Адо» Ивана Кривогорницына. Экранизации произведений якутской литературы художественный фильм «Михайлячен Булчут» режиссера Александра Лукина, а также на продвижение фильмов на российские и международные кинофестивали, кинорынки «Эдерсас» Дмитрия Давыдова. Весной в Якутии запланирована выставка картин выдающегося русского художника, пейзажиста, живописца XIX века Ивана Шишкина. Экспонаты привезет Музей изобразительных искусств Республики Татарстан, который собрал третью по размеру коллекцию произведений Ивана Шишкина после Третьяковской галереи и Русского музея. Показ картин Ивана Шишкина будет проводиться в Национальном художественном музее Якутии, где созданы условия, соответствующие высшему в Российской Федерации уровню по обеспечению климат-контроля и безопасности картин. Стала известна дата проведения следующего конкурса «Хомусист-виртуоз мира». Данный международный конкурс будет проводиться один раз в 9 лет. Таким образом, проведение следующего конкурса хомусистов следует ожидать в 2031 году. Напомним, международный конкурс «Хомусист-виртуоз мира» прошел в Якутии летом 2022 года с участием представителей Японии, Австрии, Германии, Индии, Китая, Кыргызстана, Монголии, Туркменистана и России. На этом наш первый выпуск в 2023 году подходит к концу. До новых встреч! Что ж, ознакомились с культурными новостями. Время узнать о событиях оперативных в республике за ее пределами. Передаем слово нашим коллегам из информационной службы.
Якутия, доброе утро. Далее блок новостей. В Москве подвели итоги работы Единого координационного центра за прошлый год. Его создали на базе якутского постпредства. Главные задачи, которые ставят перед центром, это решение вопросов в рамках специальной военной операции, помощь военнослужащим и их семьям, восстановительные работы в ДНР, гуманитарные миссии. Именно эти направления являются ключевыми. Также Центр берет на себя взаимодействие с федеральными и региональными органами власти, министерствами и ведомствами. На встрече не только подвели итоги, но и озвучили цели на этот год. Мы теперь понимаем во всех деталях, что от нас, что бы мы могли сделать еще для победного мира, содействовать достижению всех целей специальной военной операции. Этому помогает очень наша установившаяся связь со многими нашими военнослужащими. Опорные пункты работают очень активно. Сегодня они находятся уже на территории специальной военной операции. Мы определились по объемам оказания помощи, по восстановительным работам. Все больше обращений к нам гуманитарного характера. Это оказание содействия в медицинском обслуживании. 30 января в Якутии стартует январское совещание педагогических работников. Мероприятие пройдет в смешанном формате и объединит работников образования со всей республики. В рамках совещания проведут семинары, проектные сессии по вопросу оценки муниципальных механизмов управления качеством образования для начальников и сотрудников управления образования. Среди основных направлений – оценка качества подготовки обучающихся, работа со школами с низкими результатами обучения, организация воспитания. Завершит программу Республиканский форум по наставничеству в сфере воспитания для педагогов. Лучшие учреждения по реализации программы «Пушкинская карта» назвали в Якутии. Итоги года подвели в Минкультуры Республики. На сегодня в проекте задействованы более 100 учреждений культуры региона. По результатам прошлого года лучшими среди театральных учреждений стали театр оперы и балета, Саха-театр имени Аюнского и Русский театр имени Пушкина. Среди музеев тройку лидеров составили Национальный художественный музей, музейный комплекс «Россия. Моя история», а также Музей музыки и фольклора народов Якутии. Лучшими кинотеатрами названы «Лена», «Фанам Синема» и «Азия». Среди концертных организаций – «Филармония Якутии». Смарт-библиотека Якутска продолжает проводить инклюзивные мероприятия в рамках проекта «Обнимая сердце». Свой мотивационный семинар провела чемпионка мира по стрельбе из лука, двукратный бронзовый призер Паралимпийских игр Степанида Артахинова. На встрече спортсменка рассказала про свой спортивный путь, участие в Олимпийских и Паралимпийских играх в Токио, ответила на вопросы гостей. Также провела мастер-класс по стрельбе из лука. Кто был в зале, осталась в сердцах, потому что она говорила о себе, о своей семье, о тех победах и о тех преодолениях, которые она прошла, чтобы достичь такой большой высоты. Тут у нас нет обязательного, что это либо для людей с ограничениями по возможностям здоровья, либо для нормотипичных людей. Мы приглашаем всех, потому что эти мастер-классы про человечность, про объединение людей вокруг добра и про силу духа. А в столице Хорватии в начале февраля стартует серия мировых рейтинговых турниров по 3 стилям борьбы. Ожидается участие около 600 борцов со всех концов света, кроме России и Белоруссии. В представительном турнире планируют принять участие и якутские легионеры сборных команд Польши и Румынии. Двукратный призер чемпионатов Европы Эдуард Григорьев заявлен в весовой категории до 65 килограммов, а Николай Хлопков в категории до 61 килограмма. Соревнования в Загребе стартуют 1 февраля с вольной борьбы. Затем идет женская борьба и завершится турнир греко-римской борьбой. К текущему часу это все новости. Всего доброго и удачного дня. Мы благодарим наших коллег из новостного отдела за последние такие актуальные и свежие новости, а мы движемся далее. Да, на очереди еще одна у нас интересная беседа в студии сейчас пройдет. Ну, а вначале небольшая затравка. В Якутске семейные пары создали и запустили сервис по поиску
нянь для краткосрочного присмотра за детьми. Ну, иногда это очень такая полезная вещь, хочется куда-то выйти, не с кем оставить ребенка, поэтому, ну, на самом деле приложение «Выручалочка», я считаю, что действительно, ну, полезная эта вещь. В приложении родители могут быстро найти проверенную няню, самое важное, проверенное, это тоже немаловажный вопрос, а нянечки возможность получают, ну, заработать свободное какое-то время. Вот подробнее о приложении, как появилась идея, как создавалась, поговорим с создателями приложения, с идейными вдохновителями. Татьяна Степанова у нас в гостях и Ольга Идреева. Доброе утро. Доброе утро. Кому и как пришла мысль создания такого приложения? Так, ну мы в целом с подругой моей Виолеттой уже дружим 20 лет, все время встречаемся, да, и, естественно, потом у нас появились семьи, мы всегда хотим встретиться, но у нас куча детей, да, и вот, получается, бабушки, дедушки не всегда свободны, и в один из вечеров у нас прям остро стал этот вопрос. Искали, куда же деть детей, стало очень сложно. Ну, в итоге, конечно, мы встретились, но уже возникла идея, как же можно это сделать намного быстрее, да. То есть мы там спокойно заказываем одежду, продукты, да, и подумали, почему бы и так с детьми не поступить. Просто в один клик взять, и можно как где-то оставить детей, либо чтобы пришла няня. Заказать няню. Да, чтобы спокойно выберите встретиться. пункт выдачи няни. Да. Ну, не так, ну, как бы, чтобы домой пришли. Да, сколько времени ушло у вас на данное приложение, как разрабатывали и вообще как работает оно? Ну, вообще идея пришла 5 марта прошлого года, да, получается, и через полгода уже было готово приложение. То есть все это время, ну, там мы быстро проработали тех задания, ну, все в голове было, все, потому что мы полностью прошли этот путь, все было в голове, как мы хотим, и поэтому все достаточно так удачненько. То есть вы непосредственно с темой и с проблематикой были знакомы не понаслышке. Абсолютно, да. Как вообще приложение работает, то есть как это происходит? Приложение у нас вообще это уникальный сервис по поиску нянь на краткосрок. То есть мама скачивает приложение, размещает там заказ и сразу в течение там, не знаю, часа-двух находит себе няню. Сразу возникает вопрос, как вы контролируете этих нянь? Это раз. И как вы их отбираете? Это два. Ну, нянями вообще может работать любой человек. Получается, он скачивает приложение и отправляет заявку. У нас есть пакет документов, которые мы требуем. Основные документы — это паспорт и ФЛГ. Паспорт мы требуем для того, чтобы верифицировать фотографию профиля и имя. И также ФЛГ, и есть документы, которые мы запрашиваем, если они есть при наличии. То есть это справка от нарколога, справка от психиатра, справка о несудимости, медкнижка и также прививка ковид. То есть мы каждую заявку просматриваем сами, все проверяем, если у няни все нормально, все хорошо, все сроки, все действительно, то мы уже регистрируем ее, и она начинает работать. Необходимо отметить, что это лишь по присмотру, то есть няня не должна иметь педагогическое образование, да? Да. То есть это вот только присмотр, она не должна обучать, там, это лишь какой-то некий бонус, да? Такой? Да. То есть у нас много есть нянь, которые, очень много у нас нянь-воспитательниц, педагогов, которые в свое свободное время подрабатывают в нашем приложении. То есть они пишут в каждом профиле у няни, можно найти информацию о ней, где она работает, какие у нее есть, какое у нее образование, и родители уже сами выбирают, что им надо. А в целом есть ли какое-то ограничение на то, кто может работать няней на краткосрок? Ну, моложе 18 лет мы пока не допускаем к работе, да. В основном, ну, в принципе, любой желающий. Главное, чтобы он прошел нашу проверку. И, ну, в принципе, все, да. Хорошо, в случае, если, допустим, родители увидят некое недобросовестное отношение к своему ребенку, допустим, да, либо станут, не дай бог, свидетелями этого, да, а вы несете в ваше приложение как-то ответственность за это? Или, в принципе, вы только соединяете родителей и нянечек, а дальше уже отходите в сторону? Контролируем, да, как бы огромный плюс нашего приложения в том, что мы конкретно разбираем такое событие, да, и в случае чего мы уже удаляем полностью няню из базы. И то есть у нас уже фиксируется вот факт присмотра, то есть, ну, не дай бог, что случится, но вот фиксация есть, как бы. И у нас вообще у нас рейтинговая система для няни, для родителей. То есть если что-то там, например, не понравилось родителю,
то обязательно в конце того, как она завершила заказ, да, Он оставляет ставит одну оценку, звездочку. да, Да, и да. отзывы. И потом уже следующий родитель, когда няня откликается, он уже смотрит и понимает, что нет, я выберу другую. Ну, то есть рейтинг тоже есть, да, своеобразный, да, Да, конечно. отзывы, бонусы, плюсики. Да. Вопрос, приложение бесплатное, девушки? Да, для родителей она абсолютно бесплатная. Абсолютно бесплатно. А другой уже вопрос по поводу, денежный вопрос, да, все-таки не за просто так человек будет за детьми Тарифы присматривать, просто. как, да, какие-то это фиксированные тарифы или по принципу, допустим, одного известного агрегатора такси, сам назначаешь цену, на него У откликаются. нас вот получается, мы работаем по принципу peer-to-peer, то есть родители сами ставят цену, а нянечка может согласиться, либо сторговаться тоже свою поставить цену. То есть все очень просто. Вот аналог это вот, как ты правильно говоришь, это такси, да, предлагаешь, отказываешься, получаешь, хочешь, не хочешь. На сегодняшний день, но у вас уже есть опыт работы, да, сколько человек воспользовалось уже вашим приложением, и самое главное, есть ли у нас достаточная база тех классных, хороших, добрых нянечек. Присматривателей. Да. С удовольствием поделимся цифрами, они нас тоже очень радуют. На сегодняшний день уже опубликовано 1000 заказов, около 1000 заказов, да? 4000 мам уже зарегистрированы, они уже готовы пользоваться и уже готовы приступить к работе около 500 нянь. Ну, это на самом деле 500 нянь. Да, это уже около 500 в нянь. среднем получается одна няня на 8 человек. Ну вот примерно так, да. Очень, очень здорово. А были ли аналоги таких программ? Вы откуда-то взяли пример или все сами придумали? Аналогов не было. Да, вот именно это что интересно. Есть вот, да, да, абсолютно наподобие уникальный. агентств, да, что-то такое. То есть ты заходишь на сайт, выбираешь себе няню, нужно там, ну, очень долгое такое взаимодействие. Да, и в Именно мы основном- захотели, чтобы Быстро. побыстрее, Да. побыстрее была проверенная, чтобы не было каких-то затрат времени на то, чтобы проверять лично, да. Ну вот все это мы абсолютно сократили, сами И в основном активно бывает, пользуемся. да, родители, бывает какая-то, нужно платить сумму какую-то, чтобы зайти в эту систему, например, нянь найти. Ну, Татьяна, Ольга, спасибо большое. Ну, а мы на этом говорим вам до свидания, друзья. Увидимся уже завтра. Вновь в этой студии будем встречать утро. Доброго утра!